Глава 12. Большой костер племени. Кончился мокрый серый день. Пришла безглазая ночь. Она накрыла город угров черной крышей и расползлась по земле. Раб маленького шамана Калме знал, люди боятся темноты. Они бегут от нее в юрты к родному очагу. Раб маленького шамана дождался ночи и поднялся по крутому валу городища. Он крался к войлочной юрте шамана Урбека как враг, прячась своей тени за широкие верески. Коломес нес своему хозяину подарок, который стоил 10 коней. Никто не видел раба, никто не стал на его дороге. 40 угорских воинов сидели вокруг ярко горячего очага в высокой юрте вождя. Старый Кардаш умер. Ему хорошо, его душа теперь в стране счастливых предков. А что делать живым? У них нет вождя. Послы не пришли с мудрым словом большого шамана. Старейшина быстроногих Зуров ударил тяжелым щитом о крепкий глиняный пол юрты. «Надо уходить», — сказал он. «Булгары вернутся на нашу землю». Суровые воины стучали окованными щитами и спрашивали его, «Куда идти народу? Кто поведет племя всадников лесными тропами?» «Пусть говорит шаман Урбек», — отвечал им торопливый старейшина Зуров. «Он ест мясо наших коров. Мы даем ему 10-ю часть нашей добычи». Маленький шаман качался перед сребнолицым идолом и молчал. Он знал, слабеющее племя покорится воле богов. Угры вернутся в родные Типчаковые степи и будут жить по закону предков. Старый Урбек смеялся над гордыми воинами и думал, для сильных я сын шакала, а для слабых – вестник богов. Спаси народ, Урбек! Открой нам волю богов! Маленький шаман отполз от идола, протянул руки к очагу и заговорил. Я скоро умру, упаду на землю, как старая лиственница. Я спрашиваю предков на закате солнца, глухой ночью, когда спят птицы и люди. Посылайте воины постов булгарам. Великие предки зовут нас в степь. Кто поведет народ угров? Кто будет вождем племени всадников? Просил его брат Кардаша, старейшина черных орлов, подняв над головой большие старые руки. Брат Кардаша давно был стариком. Люди не помнили его молодым. «Ты знаешь законы нашего народа, брат Кардаша?» — ответил ему маленький шаман. «Вождем племени всадников будет муж Илонки, смелый мудрый воин не вашего рода. Илонка ждет Аскора, бродягу-певца из рода Дзуров. Аскор посол племени. Где наши послы, шаман Урбек?» Спорили и шумели угры, кричали окованными щитами о крепкий пол, но никто не сказал мудрого слова. Уставшие воины к концу ночи стали похожи на смирившихся в яме зверей, сердито рычали, но слушали шамана и верили ему. Он говорил им, что завтра они перед большим костром племени принесут жертву великим богам белого коня. Завтра угры узнают, где Аскора шел. Ходят послы по земле, или души их поднялись в страну предков. Завтра племя всадников выберет мужа Илонки и отправит булгарам красные ковры и родовое серебро. Молча выходили из юрты вождя невеселые воины. Они не били друг друга по крепким плечам, не желали здоровья и силы. За дверями их встречала ночь, темная и ветреная. Шумели молодые березы, стонали старые ели. Буйный ветер хлестал воинов по широким спинам. Старейшина черных орлов оглядел опустевшую юрту вождя и, вздохнув, направился к маленькой двери. Он поднял тяжелые шкуры и зашел к женщинам. Они спали на шкурах у высокого каменного очага, будто уставшие дети. Старейшина бросил вздыхающему огню вересковых сучьев и сел на пол, к Илонке. Девушка тихо спала, вернувшись, как лесная куница. Старик любил дочь брата. Когда Илонка была ростом не выше кожаного очага, он носил ее в корзине на берег Меркашора. У него умер сын от булгарской стрелы. У Илонки умерла мать от болотной хвори. На празднике зрелости дочь вождя была самой красивой девушкой, тонкой и чистой, как ива. Он подарил ей тогда зеленые бусы из тяжелого камня, серебряный пояс.
Старик наклонился к лунке, длинная борода его закрыла теплое лицо девушки, и она проснулась. «Я пришел сказать тебе, дочь мудрого Кардаша, волю нашего народа. Утром перед большим костром племени ты назовешь имя мужа, он будет вождем угров. Я назову Аскора, а скоро нет. Мы долго ждали постов к большому шаману. Они не пришли. Кто знает, куда завели их лесные тропы. Нам нужен вождь, как пастух нашим пестрым овцам, как жеребец табуну. Ты дочь мудрого вождя, Илонка». Пробудившись, женщины слушали, жалели Илонку, но молчали. После смерти вождя брат Кардаша стал им мужем, хозяином большой юрты. Старик долго говорил Илонке о славных предках. Предках рода черных орлов, о законах племени, о горе родного народа. Началось утро. Через маленькое окно к очагу потянулся холодный свет. А он все говорил. Угры встречали солнце у большого костра племени. Молчаливые и уставшие, они глядели с надеждой на маленького шамана. Он сыпал в костер на живой огонь, в серебряной чаше сухие листья типчаковой травы, черное коренье. Крепкий запах степи расползался по круглой поляне и тревожил людей. Воины окружили костер. Маленький шаман взмахнул широким ножом, и белый конь, подбирая ноги, повалился на землю. Мужчины племени не бросили жертвному коню пить сладкую кровь. Женщины не побежали делить сладкое мясо. Маленький шаман напился горячей крови и стал кружиться вокруг коня. Он просил степных богов простить гордый народ угров и принять его жертву. Плечом к плечу, опираясь на костяные луки, стояли вокруг костра хмурые воины и ждали конца священной пляски шамана. Они ждали, что скажут им великие боги Типчаковой степи. Шаман Урбек упал на колени перед костром, вытащил из переметной сумы кожаный пояс шевершола с бронзовыми подвесками, шапку Аскора. Подняв над головой подарки раба, он кружился с ними и выл: «О, послы не вернутся в племя! О, послы погибли в лесу! Великие боги шлют нам весть!» Осталась одна дорога – булгарские степи. Дорога позора. По ней трудно идти гордому и смелому народу. Ниже склонили голову воины, заплакали женщины, причитали. Солнце уходит с неба, утром приходит снова. Луна тает, как звезды, и ночью рождается снова. Человек уходит к предкам и не приходит на землю. Горит костер племени. Мечет желтый огонь на застывших от горя воинов красные липучие искры. Плачут женщины и сыплют песок на черные волосы. Плачут дети. А от восточных ворот бегут к костру сторожевые воины. «Послы вернулись! Послы!» – кричат они. Весело горели родовые костры. Ржали и били копытами запряженные кони. Племя всадников не пойдет дорога позора. Угры найдут новую родину. Молодой вождь, певец и воин, поведет их. Но почему Илонка не свертывает красные родовые ковры, не собирает в кожаные мешки серебро? Почему не высохли у нее слезы? Она ищет Аскора. Ночью певец ушел с племени, оставив у каменного очага медный подвесок. Знак рода Дзуров, быстрых как ветер степных козлов. Никто не узнает тайну Аскора, только старейшина черных орлов будет качать головой, рассказывать внукам о мудрой любви к родному народу. Внуки вырастут и расскажут своим предкам. Певец не умрет в памяти живущих. Скатилось с синего неба горячее солнце. Расползлись по родной земле запахи ночи. Сторожевые воины открыли ворота. Приставший шел в высоком седле, поглядел на гору старого Кардаша и махнул рукой. Заскрипели степные телеги на высоких колесах. Потянулись роды один за другим из могил предков в страну зеленых гор. Опустел город угров. Только 5 старых воинов остались у родовых костров. Они носили живой огонь к сухим стенам деревянных юрт. Ненасытный огонь долго лизал сучковатые стены. Набрав силу, вспыхнул 5 большими кострами.
Посреди круглого огня стояла черная войлочная юрта маленького шамана. Старый Урбек стоял у дверей, суровый, неподвижный, как деревянный идол, проклиная ленивых богов и упрямых людей. Он не думал о смерти, он думал о мести рабу Келмезу. Когда рухнула первая крыша, рассыпая горячие искры, воины вскочили в седла и погнали коней за уходящими в ночь родами. Красный свет поднимался к черному небу, освещая им путь. Эпилог. У Лавса праздник. Чум его полон соседей. На почетном месте сидит Аскор, певец братьев. Рядом с ним важный сопр. Манси прижались друг к другу, моргают покрасневшими веками и слушают, как звенят железные струны лебедя Аскора. Гость начинает петь. Я начну рассказ, не песню. Почему я бросил племя? И зачем ушел из рода? Я не маленький теленок, убегающий от стада. А разве птица бросит стаю, западет в траву густую, если коршуна увидит? Мой народ не знал покоя. Набегали с юга волны. Уносили ни валежник, ни песок и ни коренья. Угры воинов теряли. Племя всадников слабело. Урбек помнил трав дыхания, тепчаковый сладкий запах. Звал народ родные степи. Но старейшины боялись уходить тропой позора, отдавать народ свободный раса булгарским шаманам. Мы вернулись с мудрым словом, принесли спасение людям. Нас не встретил Кардаш старый. Вождь ушел в страну счастливых. Дождь вождя меня встречала, чернокосая Илонка. Я певец, таким родился. Я послушиваю песни. У реки быстробегущей, у тоскующей березы. Я ловлю напевы ветра, песни птиц я собираю, понимая шепот листьев. Крепче камня наш обычай, вековечнее железо. Муж Илонки – вождь народа. Мне вести родное племя незнакомыми путями, поднимать пути уставших, стариков бросать в дороги. Разве я мудрее старых? Разве я сильнее друга? Шевершову я оставил, чернокосую Илонку. Сна нежнее, тоньше ивы. У меня остался лебедь. У меня осталась песня. У народа вождь и воин. Аскор кончил петь. Братья тянули худые шеи к нему, и грязные лица блестели от пота и слез. По крыше чума стучал частый дождь и глушил печальную песню лебедя. Аскор ударил по стонущим струнам рукой воина. Струны зазвенели песни победы. Он запел о гордом и смелом народе, идущем звериными тропами в страну зеленых гор. Встают на пути лесных всадников мертвые леса и глухие болота. Ночью ест людей мелкий гнус, днем мучает жажда. Но они упрямо идут навстречу солнцу, теплу и свободной земле. Впереди, раздвигая плечами лес, шагает Шевершов.